таким ярким солнечным светом. Привет, дорогие друзья! Сегодня утро у нас началось недоброе. Утро началось у нас с читанием молитв, так как была атака ракетная, поэтому было страшно. Мы слышали взрывы, было 3 взрыва, и мы без света с 2 часов ночи. Слава Богу, с нами все в порядке. Детки занимаются своими делами. Кто читает, кто учится, кто играет. Маркуша играет на аккордеоне. Была полная миска хлеба. Это все, что осталось. Одну булочку бабе Вале дала угостить. Дети едят его с чаем, так просто поесть. Он сытный, он отличается очень сильно от хлеба, который мы покупаем. Кусочек вот отрезал, и можно им наесться. Вполне. Вчера достала из морозилки творог. Хочу сделать большую запеканку детям на завтраки. Пролила свои фиалочки. Нужно их попересаживать, купить им горшочки, потому что им места мало. У меня очень маленькие горшки для них. И нужно как-то выехать. Или ваш сад. О, я в вашем саду уже больше года не была. Или в другой какой-то садовый центр. Тут у меня 2 фиалки, надо тоже их рассадить, а эти посадить больше горшочки. Что-то мне уже хочется сажать, колупаться в земле. Я так успокаиваюсь. Не знаю, как вы успокаиваетесь, но меня земля очень сильно успокаивает. Не могу дождаться своего огородика, когда уже будут тут красивые краски сочные. Как-то так пока уныло смотрится огород мой. Но ничего, после зимы обязательно наступит весна. Проснулась наша лялечка. И давай книжки читать, стишки. Кира, ты понимаешь? Надо читать, и Николь будет слушать, как ты читаешь. Николь хочет сама почитать. Угу. Она сначала на вкус попробует. Николь, это невкусно. Не забирай. Николь. Она читает, она хочет быть умной девочкой. Да? Вот, уже начала. Буква А, да? Скажи А. А какая прическа у Николь прикольная. И у Киры. Кира, у тебя тоже красивая прическа. А ну покажись. Покажись. Мама заплетала. Мама иногда заплетает. А иногда не заплетает. Мне нравится, когда волосы. Я люблю волосы. Давай тебе причешешь. Николь. Что это за помпончик? Да, надо и какие-то повязочки сделать, бантики. О, языком. Они все эти растеряли резинки. Нам столько надарили резинок, столько надарили нам заколки. Куда они все делись, я понятия не имею. Под диваном смотрели, нету. На куклах, ну что-то на куклах, что-то на игрушках. Но столько нам дарили всего. Столько я покупала. Попрошу принести резинку, а они уже найти ничего не могут. Это как с носками, знаете. Как теряется вторая пара у носка, так у нас где-то исчезают резинки. Какая-то барабашка забирает их себе в домик. Коля, я тебя посмотрю. Ты подобрала под свитерок, да? Да. Давай. Николь. Волосики. Николь, волосики. О, моя помощница пришла. Что, отпустите меня на кухню? Супчик варить.
Я поставила бульончик. Бульон уже готовый. Осталось только доварить супчик. Это кто такой? Пещерный человек. Николь, посмотри на меня. Летипу. Ля-типу. Кира сделала тебе. Ой, какая прическа классная у Ля-типу. Все, она видит Дашу. И больше ей никто не интересен. О, С хвостиком. покажи, давай, покажи прическу твою модную новую. Это Ох ты! Ох ты! я Все, сделала я по пошла на цветок. кухню. Николюшки отдельно варю, без специй, соли. Потом буду чуть-чуть добавлять, когда перебью все блендером. Тут у нее бульончик из кролика, мясо кролика, морковка, картошка и лук. А у детей тут будет еще маленькая лапшичка и специи, естественно. Соль, перчик. Пока варится супчик, я тут хочу заделать творог. Я хотела сказать, что начался период, когда я стаканчики уже не выкидываю, а складываю под свою будущую рассаду. Так, вот такой супчик с бульоном. Конечно, камера не передает, темно. Будут кушать с хлебушком со сметаной. Тут есть немножко сала у нас, лучок. И так пообедают. Горяченьким, потому что нету света и дом остывает, холодно как-то. А тут я уже заготовила творог. И осталось его только выпечь. Мы не можем спокойно поесть. Нас тут Николь развлекает. Это кто я научил? Кира? Она развернулась и кушай суп. Мама нажать. Почему дети так любят хлеб? Объясните. Потому что не разрешают делать хлеб. Не разрешают, у нас Папа не полно. разрешает. Раньше не разрешал, сейчас разрешают. Девочки, а что вы делаете? Лучше питаюсь. Это баба Валя вам не разрешала белый хлеб. Помните? А я всегда вас подкармливала. А я всегда вас подкармливала хлебом белым. Это было давно. А сейчас что на столе? На здоровечко. А сейчас бабушка Валя запрещает. Запрещает белый хлеб? Нет. Нет. Она и колбасу вам раньше запрещала. Да? Да. Что можно? Что можно? Булочки желтые можно. Напора воды почти есть. Без света Валерка зажег камин. Что-то нам так и не включили свет. Видать, что-то серьезное случилось. Ну что, время идет, на улице все темнее и холоднее. Но у нас тут печечка, огонь. Так что мы не мерзнем, слава богу. Так, переведем картинку, стрелки. Нет, ты меня около камина поснимай, так это красивее будет. Хорошо. Ну что, мы перевели стрелки на Валерия. Сделали. У нас сегодня вообще целый день ничего нету. У нас нету не целый день, у нас нету с 2 часов ночи. Звучит, Если быть да, точнее. Ну, да. Сначала нам выключили на всякий случай свет. Не, утром должны были включить, мы уже ждали, когда включат. Да. И тут ракетная атака по всей Украине. И нам сказали, на всякий случай света не будет, а потом
света и нету, потому что прилеты были. Мгм. Сказали, что быстро починят, ну, пока не чинят еще. Ну, в смысле, еще не починили. Это зажег уже вечером камин. Я чуть позже запущу генератор хотя бы на пару часов. Узнать новости, потому что мало того, раньше я заходил туда в мансарду, и там 4G. Света нету, 4G ловило чуть-чуть. То есть, как бы там новости подгружались, я мог посмотреть что-то. А сегодня вообще не работает 4G. То есть мы сидим и не А без где новостей вообще. гарантия, что будет работать? Нету гарантии. То есть, Если ну, проводной интернет может будет работать, Да. а может и не будет работать. Пока не знаю. Непонятно. Раньше работал. Ну, сейчас сидим. Маман звонила, у них в Теплодаре вообще ничего нету. Раньше, ну, какое-то отопление было, сейчас ни воды, ни света, ни отопления. У нас вода немножко У нас есть. вода, напор очень маленький. То есть течет вода холодная, как бы она есть, но колонка не зажигается от такого напора. То есть очень слабый напор, и ну, вода только холодная. Ну, газ, конечно, есть, это слава богу. Это хоть хорошо, вчера вечером зарядил это фонарь, немножко светит. А так, конечно, вот такие вот дела. Но все равно никуда не хочется уезжать, да, Так. Валер? Ну, зажег каминчик, Да, слава богу. каминчик зажег. Тепло. В Комнате, доме ну, какая- как бы тепло. В доме какая-то еда есть. Газовая плита, это, друзья, мы с раньше с Ирой думали, да блин, надо поменять на электродуховку, там, на плита, ну как бы не... Во. Это для конца света газовая плита классно. А у кого еще газовая плита на баллоне, это супер. У нас пока природный газ есть, еще ни разу не отключали. Но, как говорится, у нас вчера, как обещали, говорили, тоже войны не будет. И война пришла. И с газом что может случиться? Так что надо еще что-то подумать, что у нас какая-то плита была на баллоне. Ну, или в селе вот это вот. В летней кухне там у людей там, или где-то на улице. Обязательно. Так что готовимся на всякий случай. Готовимся к худшему, надеемся на Надеемся лучшее, да. как Но, говорят. ну, на случай шухера должно быть все в доме, чтобы можно было прожить. Слава богу, это успели, вот, поставили, то и радуемся. Еще, конечно, такого не было, чтобы без затопления мы были, но даже когда вот света нету, ну, АГВ работает, но оно не так эффективно работает. Вот так зажег, и полдома вообще классно. И атмосфера, и какой-то там трошки релакс какой-то, аутотренинг какой-то, медитация на огонь, на живой огонь. А как людям, которые в квартирах, да? Я вообще, слушай, это так маман последний раз приехал, еще видео не выложил, посмотрите. Так это, я говорю, руки пойду помою. Он говорит, да, я тебя сейчас полью. Говорит, да ничего, я холодной помою. Он говорит, так вообще никакой нету, потому что что-то света нету, насосы не работают и вода не течет по этажам. А туалет как сходить? А вот так никак. Никак. Ну как и все, но если у тебя есть там, сходил ты куда-то или набрал на всякий случай, уже думаю, что многие в домах, это, ну, в этих квартирах, там есть запас технической воды на всякий случай. Если свет выключат, хоть можно, чтобы руки помыть, смыть, там, что-то такое. Так пускай, может, строят рядышком какие-то. Ну что же, ну, Биотуалет. в мирное время ничего не строили, сейчас что-то будут строить, я тебя прошу. Сейчас так, на выживание Уличные всё. туалеты. Уличные туалеты. Как плохо, что... Были уличные туалеты. Вот сколько я помню, в Были? городе много было их, особенно в центре. Потом читаешь, приватизировали. Туалеты? Да, и на этом месте там что только нету. И этих и ночных клубов, и платных туалетов, и магазинов, и непонятно чего еще. Все, нету, ничего вообще. Если что-то есть, то оно платное. И если такое новое стоит, знаете, такие будки понаставили платные в этих парках. А ты заметил, что вот мы смотрим американские фильмы, уже современные, и у них до сих пор есть связь вот эта, проводная, проводные да, телефоны. да. А я Валерии говорю, боже мой, у нас нету даже проводной всё, связи связи. нету, ты не позвонишь никуда. Вот эти вышки ж они как? Они привыкли деньги собирать. Каждый месяц с тебя снимают бабки. Но вот сегодня Если у тебя связь нету, сегодня все равно модернизировать, собирают. ставить какие-то аккумуляторы, чтобы связь была, они не чешутся вообще. Ничего не изменилось в течение, вот как говорится, вот на свет выключают. Свет вырубили, связи нет. Если хочешь связь, надо зайти там куда-то выше на второй этаж, и там ты еще как-то позвонишь. Это раз. А во-вторых, конечно, захерили вот эту всю связь, которая была проводная. Это очень плохо.
Ну, видишь, у нас невыгодно. Все с мобильниками ходят. Зачем эта связь? Зачем? А Ну, вот сейчас как она А сейчас как нужна раз связаться? позвонить Да? и без проблем поговорить. Да. Вот как-то так. То даже уже скорую вызвать, да, пожарную Да, милицию. да, как ты Я вызовешь? молчу, там, к родственникам позвонить. Но когда есть такие чрезвычайные ситуации, то ты просто не дозвонишься никуда. Ой, хорошо теперь. Да, что-то там счетчики Щечки греются. Да. Переведем стрелки дальше на детей. Ладушки, ладушки. Это сон вот. Господи, хочет. Ой, ладно. Сейчас полежим. Мама уснула. Даша побыла с Николькой, а я выспалась. А я это там, Ира сегодня уснула, я думаю, сейчас разведу. Огонь. Ира встает, говорю, романтика. Я говорю, не-не-не-не. Вот тогда булочки, хлеб, пирожки. Не-не-не-не-не. Давайте чуть отдохнем от пирожков. Мы от пирожков как бы уже долго отдыхаем. Бабушка. Булочки. Бабушки пирожки Бабочки, пекут. бабушки, они как бабочки, прохать. Им вообще не до Мне так внуков. смешно, когда пишут комментарии. Вот я хорошая бабушка, я пеку своим внукам пирожки. А ты, А ты, Ира, плохая. ленивая мать. Да, ленивая Ты не мать. печешь своим детям Ну, пирожки. Иры внуков нету, может она когда внуки будут, она что-то и будет. печь. Это как в том анекдоте. Это как я понял. Подожди, что ты подожди. говоришь. Сейчас Никольку немножко спать унесли. Да. Я понял, о чем ты спрашивают. Как это? Как дочка устроилась? Хорошо устроилась. Зять подарки дарит. Ну, Хороший. хороший, да. А как сын устроился? Ой, невестка сволочь. И подарки ей дари. И деньги неси. Ну, в общем, да. Примерно и так. В комментариях. Да. Вот так вот и живем. Так что пишите, друзья, как ваши дети устроились. Хорошо? Или... Печете ли вы пирожки или не печете? Печем, печем. И тоже комментарии удивляют насчет того, вот я из многодетной семьи, моя мама, она все успевала и не ныла, но вы были не мамой из Ну, многодетной да, семьи. да, знаешь. Вы не знаете, что в душе вашей маме творилось. Ну да. Если бы вы были многодетной Вот, мамой, да. я бы вас выслушала, да, да. Это знаешь, если бы, допустим... А так мне Маша или Оля будет рассказывать. Кто-то из наших детей кому-то напишет, вот, я ребенок из многодетной семьи, и к другому ребенку с многодетной семьи, это еще нормально. Это еще но не нормально. родителям. Это глупо. как Это говорится. очень странно, да, сравнивать, вот я там, а моя мама то, моя Это, мама знаешь, то. как, я водитель маршрутки, тяжелая работа, другой пишет. Слышишь, я пассажир маршрутки, мне так вообще классно, я ездил на разных маршрутках, мне классно. А ты водителем маршрутки не был. Да. Что ты сравниваешь? Я тоже... Меня может понять только ваша мама, Это но да. не вы, Это как точно. минимум. И то мама 3-4 детей не поймет никогда маму, ну примерно поймет. Вообще этого человека плохо воспитали в многодетной семье, раз он кому-то пишет и критикует его. Да, Знаешь, да. вот это самое главное. Так что иногда вещи есть несравниваемые. Не надо сравнивать. Мы все разные, да, у каждого своя разная судьба, разные жизни. И мы ж не карандашки, которые должны быть похожи друг на дружку. У каждого своя судьба, у каждого своя история. У меня своя история. Каждого своя жизнь. У каждого да. своя жизнь. Ой, хорошо. Хорошо. День У еще- камина. день еще попариться. Я уже потеть начал. Давай, Валера, в прошлый раз я пела у камина, теперь твоя очередь. Только что-то веселенькое, а то мне грустные песни. Не вмію. А я даже не могу это Это почитать комментарии. Маму это, ви ж там это ж, з такої сім'ї співучої. Хай мама щось споє. Не споє, а заспіває. Ну заспіває. Ну не може заспівати, хай хоч споє. Так где мама, Не, где я? Они ж там это, Ира рассказывала, там в селе, знаете, как
Соберутся там бабы, там жахнут и эй! Да. Да. И понеслось. Ну, так это раньше такое развлечение Да, это было. все, это нормально, это считается, знаешь, когда Да. коллектив, когда расслабились, а что, споем. Мультик даже такой классный есть. Про волка. Все, сейчас спою. Ау! Это стандартная ситуация на этих всех сабантуях всех. Да-да. У нас просто еще ни разу это день рождения никакое не доходило дома. Да сейчас спою, да? У нас быстро А у нас воно роз'їжджається. як-то быстро народу. Поїв, то і додому. Поїли, та й треба спішити, бо Да. темно, то Бо туман, бо там ми то кури- ще щось. Бо там у нас кури, козы, овцы. Ну, мы их потом заведем, но уже думаем об этом, да. Надо кормить. Как кормить? Мгм. Да, раньше вообще было. Я Валере рассказываю про ту жизнь, которую я прожила, да. Валера смотрит на меня такой, нет, такого у нас не было. Такого у нас не было. А я Разные, да. застала- Жизни, семьи. Я застала свадьбы в шалашах, проводы в армию в шалашах. У вас это много родичей, много именно сельских родичей. Да не, знаешь. дело не в родичах, дело в людях, в улице. Допустим, я жила в поселке городского типа, и там, если кто-то женился, вся улица праздновала. Если кто-то умирал, вся улица Ира, это провожала. поселок городского типа, но это все равно, знаешь, как это большое село называется. Большое да. село, все друг друга Ну, знали. это не город, знаешь, где так не принято. А в городе, да, совсем другая жизнь. Смотри, как красота. Да. Ну что, бабушка, Мама пытается дозвониться. Связи нету, но она все равно пытается дозвониться. Нет, не мама. Это он. это папа. Пав Гаврилович. И шо? Алло? Алло? Алло. Не алло. Не алло. Не алло. Вообще не алло. Хотя у них, по-моему, свет не выключают. Может, у них и как бы нормально все. Не, когда что-то серьезное, Когда то у что-то них серьезное выключают, да. Ну алло, все, перечеркнутое, все перечеркнутое. Все перечеркнуто. Все перечеркнутое. Сегодня такой день перечеркнутый. Перечеркнуто. Зато дети такие, у нас уроков нету, все классно. Дети не понимают Да, на самом что деле, это нехорошо. что происходит, что это нехорошо. Если нехорошо, я не могу свой телефон зарядить. Они не могут телефоны зарядить. Вот единственный минус, И в который игры они... поиграть. Да. Валерчик включил нам немножко генератор, чтобы мы могли подзарядить телефоны. А у меня как раз испеклась запеканочка деткам на ужин. И там вторая порция еще есть. Вот будут ужинать запеканочкой. Ой, не фокусируется. О, красота. Смачного. О, Николюшка проснулась. Доброе утречко. В 7 часов вечера. Кушать будете? А? Кирюш, как творожок? Нормально. Вкусно. Да, и по поводу волос. Волосы у моих детей шикарные. Просто немножко за день они растрепались. Они же активные. Поэтому вот такие прически у нас. Утром заделываем, а потом ребенок прыгает, возится. Что они только не делают в течение дня. Поэтому О, ма. глупое сообщение, что ужасные прически. Волосы, то есть. Ма пришла. Волосы вообще шикарные, так что не завидуйте. У кого, а у моих детей волосы шикарные. Даже у Марка, который уже в пижаму переоделся, да, Маркушка? Сквозь судьбы километры